все еще тут же. И я вот решил посмотреть, потому что, не знаю, косяк вообще, косяк. Ну просто как так можно? Блин, солнышко светит, птичка теплая. Раздражает то, что идти вот прям вот я вот отошел на берег, и я все еще. Вот это же такое спасибо. Водичка, кстати, огонь. И по дну крабы всякие. До вас долго идти еще сейчас. Ну, вот я говорю, в этом проблема, что ты, блин, идешь, я уже устал идти вот по Персидскому заливу, и, кстати, да, это по Персидскому заливу, когда я мог подумать, что ранее ходить по Персидскому заливу, где война, война в Персидском заливе, а теперь оккупация в Персидском заливе. Шикарно. Блин, не могу, короче, прикольно. А вот там остров.